Сынок, сегодня важный день для тебя. Какой? С днем рождения, Данон! Чего? Хоть и в жизни ты ган! Андрюха, тихо! И мы с папой приготовили тебе сюрприз. Если что, у меня день рождения был полгода назад. А я тебе говорила! Ты же, мать, должна была знать! Ну и какой сюрприз? Мужской стриптиз. Саша, а почему ему такой подарок, а не мне? Папа, ты для себя сюрприз, видимо, готовил. Сынок, ты что так резко постарел, что шутки перестал понимать? И в какашку встал! Может, вы его покажете уже? Пойдем со мной. А ты знаешь, что за сюрприз? Не-а, может, баба резиновая? Если что, давай ее стырим! Давай! Даня, закрой глаза. Открой рот! А это еще зачем? Так надо, надо. Выходим. Ну что, сынок, ты готов? Смотря к чему. Шишка в рот и все пройдет. Я тебе сейчас такую шишку покажу. Уберите его от меня. Ты сам нарвался. Даня, смотри сюда. Ого. Ого. Ну а вот и наш сюрприз. Мы-то поиградимся, сынок. Ты заслужил. С днем рождения, сынок. А это что? Наш сюрприз. Твой подарок. Вы мне подарили мяч? Ну ты же любил играть в баскетбол. Любил? 5 лет назад. Ты что, не рад нашему подарку? Да рад, конечно. Даже слезы от радости побежали. Как-то жалко мне Данона. Я думал, ему машину подарят. Я тоже так думал. Ну что, пойдемте в мяч играть? Саша, давай уже. Не пойдемте, а поедем. Держи, сынок. Вы серьезно? Офигеть! Way back before we blew it all. Too many things going on. I can't keep track of. Ну чё, как тебе машинка? Пушка-гонка просто. Я теперь девок смогу катать. Она только не на ходу пока. Да блин. Да шучу я, шучу. Папа, дай мне насладиться уже подарком, пожалуйста. Нас покатай. Ага, давай стрелку на спидометре положим. Можно? Да я вам сейчас какашку положу на язык за такие слова. А сколько там на спидометре? 200. Вообще-то 220. Чтоб меньше 90 ездил, понял? Я его на велике обгоню. Да я его бегом даже обгоню. Я тебя сфотографирую. Насквозь. А, это пустяки, сынок, заварим дыру. А можно и вот эту дыру заварить? Чем тебе моя дыра не угодила? Из нее воняет. Воняет? Да, Людочка, представляешь, машину нашему старшему главному подарили. Да какой кредит, посадим в жопу. Ну давай, заводи, да по девкам поедем. Я тебе сейчас так поеду. Маша, ты что, жопой слышишь, что ли? Я с собой по девкам не возьму. Зачем мне конкуренты? Ну что, с Богом? Едем, едем в соседнее село! На дискотеку! Чуть-чуть, давайте вылазьте. Я поехал по деревне гонять, чтобы все видели, что у меня теперь машина есть. Вот хвостун! А, мы не вылезем. Вот именно, мы тоже по девкам поедем. Ваши девки еще из начальной школы не пришли, блин. Вот козел. Зазнался сразу. Алло, Настюха, привет. Выходи, через 10 минут поедем кататься. Понторез. Да, родители подарили, прикинь. Так что бери подружек и погнали кататься. Да возьми ты нас с собой, она с подружками будет. Ну все, давай, собирайся. Ой, скорее бы права получить. Папа, а что это за лампочка горит? А-а-а, топлива нету. Ты шутишь? Кто подала? Ну чё, съездил? Ха-ха-ха, вот так вот тебе!
тебе! Все равно спасибо. Я, пожалуйста, сын. Че, смешно вам, да? Смейтесь. Что он делает? Смейтесь. Он дернул! Жестко ты с ними. Козел вонючий! Так, мой косик! Лучше беги, Данон! Мы тебя в асфальт закатаем! Пиши коммент! И не забудь нажать на колокольчик! До встречи! В новом ролике! I wanna break